милая, не шали, вспомни, как бывало. Эх, гуляли мы до зари, да еще было мало. Эх, гуляли мы до зари, да еще было мало. Эх, раздолье степная воля, ширь без края конца. Эх, раздолье, такая доля, полюбила молодца. Помнишь, как меня поцеловал летней темной ночью? Навсегда любить обещал, глядячи прямо в очи. Навсегда любить обещал, глядячи прямо в очи. Эх, раздолье степная воля, ширь без края конца. Эх, раздолье, такая доля, полюбила молодца. Ох, веселая пора была, тряхнуть бы стариною. Эх, тряхнем, была не была, что-то сердечко ноет. Эх, тряхнем, была не была, что-то сердечко ноет. Эх, раздолье степная воля, ширь без края конца. Эх, раздолье, такая доля, полюбила молодца. Вспомни, как бывало. Здравствуйте, дорогие телезрители! В этом замечательном, уютном месте, в банкетном зале ИКСО ресторана «Смолино Парк» сегодня у нас в гостях Светлана Усынина и Надежда Теплякова. А вместе это у нас дуэт «Раздолье». Как говорится, не народные артисты, а артисты из народа. А аккомпанирует им Владимир Фирцев, их верный спутник и товарищ во всех концертах. Уже больше 15 лет. Уже больше 15 лет. Но вы тогда еще не назывались, наверное, дуэтом «Раздолье». Нет. Но вообще, мне кажется, у вас очень правильно подобрано название. Просто вот вы По такие... стилю очень Да, совпадает. потому что у них такая раздольная душа. И голоса, голосища. Да. Просто не верится. Мне кажется, надо вот народных артистов давать. Прям сразу. А вообще, вот как так получилось, что вы запели? Вы же работали просто в торговле, да, вы работали? Да, я работала в торговле, но пела я с 14 лет со школы. Вы как-то пели, вот в каких-то конкурсах участвовали или просто сами Нет, дома я с просто родителями? пела в концертах везде. Я вообще с Нагайбака и постоянно там в Ой, клубах. Нагайбак везде. же вообще поющий. Да, все поющие. У меня все родственники поющие. Вот. И, значит, это самое, в ЗСО пела. Сестра меня туда устроила, тогда еще Печенкин был живой. Вот. И там встретилась со Славой. Кузьменко. Он тоже пришел петь, как студент, по-моему, он. И он перетянул вас, да? Вот, пошли в Уральскую гармонию, все, пошли. Ну, я пришла. Потом вот все это больше народу все Но становилось. это же ведь много времени у вас отнимало, вас это не смущало? Это Нет, же репетиции, все это гастроли. Муж у меня нормально к этому совершенно относился. Веселая, хорошая жизнь была. Постоянные концерты, постоянные ветераны, когда там вот эти ветераны собирали, там вот где у них кафе,
Тут здесь танцевали, там ветераны нас вообще не отпускали. Вообще, наверное, Было прям очень вообще интересно. такое. Вот есть такая ностальгия, да, по таким Конечно, временам? конечно. Ну, во-первых, тогда и были молоды. Сейчас уже. Ну, все равно. Я вот, знаете, я когда вас слушаю, мне прям очень нравится. Вы такая прям, певица наша, русская. Прям вот чувствуется, что вот прям душа, она прям поет душа. А вы сами родились где? В поезде. Да ладно! Да не да ладно, а в поезде. Такого мы еще не слышали, да? у нас на Я передаче? родилась в поезде. Мама ехала, у меня отец Вятский, с Вятских полян. Там есть город Сосновка, раньше поселок был, сейчас город. И мама оттуда ехала, и Не смогла. случились роды. Надо же, И у меня даже в паспорте у меня написано станция Азиатская, Кушвинский район Свердловской области. Хотя я там ни разу не была. Это ж надо же, Да. вот так история. Вот А не тянет вернуться туда, посмотреть, что это за станция? Не, за я не такая? любитель, мне все время говорят: «О, в поезде родилась, ты, значит, путешествовать любишь». Я говорю: терпеть не могу, меня хватает ровно на неделю. И все, мне домой мне нужно. Чутким шагом из-за речки на заре бабье лето к нам приходит в сентябре. С той поры, как наши стежки разошлись, паутинки косы русые вплелись. Бабье лето, паутинки косы русые вплелись. Где ты, милый сероглазый дорогой, отозвался хоть бы весточкой одной. Ранней зорьки мне сегодня не до сна, бабье лето не отходит от окна. Бабье лето, не отходит от окна. Листопадом все засыпаны пути, где-то стежка, по которой не идти. Оглянусь и стрепенется сердце вновь, бабье лето недопетая любовь. Бабье лето, недопетая любовь. Бабье лето, недопетая любовь. Вы начинали, получается, в торговле. Вы были обычным продавцом, правда ведь? Необычным продавцом. Необычным. Я да. вышла, Заведующий. я закончила училище 55-е в городе Магнитогорске, и я вышла сразу старшим продавцом. Почему? Потому что я училась на пятерке. Вот. И когда я сюда в Челябинск приехала, меня сразу приняли, магазин «Рассвет» был, и я туда поступила, там начала работать. Ну, а потом закончила техникум, стала товароведом, а потом директором магазина. О, это же Галантерея, была вообще такая должность. Галантерея по Каслинской. Это же Он до сих пор вообще еще работает. директор магазина. Наш человек. Это же какая была вообще ключевая должность. Гармонисты там отдыхают. А потом перетянули в школу. Как Один так? раз- Это ж надо же один с раз. директора магазина в школу. Один раз мне только стоило в школе спеть со Славой. Он на саратовской гармошке играл, а я пела эти, припевки, то, что пела, это... Саратовские, да, вот эти вот. Вот. И все. И мне замдиректора школы начала приставать ко мне: пошли в школу работать, пошли. Я говорю: я даже нот не знаю. Я как буду с детьми-то? С голоса. С голоса. Да, в школе у нас никто не учил нас по нотам петь. Просто мы брали какую-то песню и пели, и все, никаких нот у нас не было. Но руководитель
должен знать ноты. Согласна с вами, Вот. согласна. Но я еще считаю, что руководитель должен быть очень музыкальным человеком в первую Ну, очередь. это понятно. Понимаете? Они И меня все-таки уговорили вместе с влюбить. дочерью, потому что дочь уже работала в школе. И вот они меня уговорили, и я пришла в школу работать. Вначале вроде как бы это самое не получалось, потом немножко втянулась. Ну, а потом дошло до того, что баянист отказался мне раскладывать на 2 партии хотя бы. Я же не умею этого делать. Я разозлилась, пошла в обком. Правильно? А Там директор было- магазина там знает, работала- куда надо Там ходить? работала Дида такая. Знаем мы ее. Вот, Надежда. Надежда, Да. да. Это Я, мамина к- подружка. я к ней пришла, и она говорит, ты что, Усынина? Я говорю, учиться хочу. Она, ну хочешь, так давай, иди. И она меня позвонила директору колледжа культуры. И я прихожу и говорю, здравствуйте. Он говорит, здравствуйте, вы чья мама? А я говорю, я пришла учиться вам, Надежда. Говорю, это Артемьевна, по-моему. Да. Вот, звонила, он говорит, вы учиться? Я говорю, да. Так у нас же, говорит, 14-летние учатся. Я говорю, а там только дневное отделение. Я говорю, ну хоть как-нибудь. Я где-то посижу, где-то. Директор была согласна, сказала, иди учись. Вот. Я закончила колледж культуры. Надежда Ивановна у меня была преподавателем. Вот там вы друг друга и нашли. Да. Ну что, что-нибудь мы еще такое, да, споем? Что у нас есть сегодня? Я сижу и весь вечер горюю, надо мной комаров целый рой. А мой милый в деревню чужую нынче ходит в зазнобе другой. Ой, комарики вы тонкокрылые, над любовью нависла беда. Закусайте, комарики, милого, чтоб другой не ходил никогда. Черной тучей рань комариная налетела, как бешеный град. Закусали комарики милого, с полдороги вернулся назад. Нынче снова луною любуясь, он весь вечер гуляет со мной и не тянет в деревню чужую, его больше к зазнобе другой. Не заставишь пойти даже силою, он боится в лесу комаров. Ой, спасибо, комарики милые, что мою защитили любовь. Всем ребятам хочу посоветовать, будьте в жизни верны и мудры. От любимых подружек не бегайте, а не то заедят комары. От любимых подружек не бегайте, а не то заедят комары. Ну и вот она пришла к вам. Да. Какую И запели. Запели. И запели. Да. Просто запели. вместе. И так поняли, что надо петь вместе, надо быть вместе, вместе хорошо, вместе всегда лучше. Думаю, что да, сливаемся. Да, конечно. Ну, и у вас очень совпадают голоса. Владимир тоже там же работал в колледже культуры, начал нам играть. Третий, так сказать, И, участник. кстати, у него жена тоже пела в хоре. Да, которым я руководил на МЗ. Вот. Вы И её была там солисткой хора. Да, там ее. То есть вы пришли в хор, приглядели себе самую хорошенькую. А там добровольно-принудительно раньше было. А, Приводили, отличная, завод. если ты, Петька, не пришел на репетицию, то твой начальник за тебя будет ходить петь в хор. Вот так было жестко поставлено. Ну и она они? красивая была женщина. И пришла, и мне голос ее понравился, тембр, у нее сопрано было. И все. Вы решили приглядеться. Стала солисткой у меня.
И Вот мы певица Татьяне Варвара, хотели песню сегодня спеть, посвятить ей. которая ей очень нравится из репертуара вокального дуэта «Раздолье». Ну, отлично. Ну что, Мы вообще мы только за. Поем. Если встретишь и поймешь, Нет милей на свете, тем путем опять пройди. Может, он заметит, если тот заветный путь две судьбы не свяжет. Погляди ему в глаза, может, слово скажет. если слова не сказал, А любовь волнует, с кем-то рядышком пройдись. Может, приревнует. ну а если ничего, Он не замечает. Выйди замуж за него. Может, полегчает. Выйди замуж за него. Может, полегчает. Слушайте, я просто сидела сейчас, заслушалась с вами. Вот скажите, вот вы же наверняка понимаете, что у вас очень красивый голос. Вообще было когда-то еще, вот может быть по молодости, может быть когда перестройка началась, желание такое уехать в Москву, как Кадышева, как вы же ведь не хуже поете. Вот было такое желание? ну было, конечно. Ну и билет не купили? Не было, во-первых, продюсера, а во-вторых, я очень домашняя. Вы как наш папа. Вы как прям как наш папа. Меня приезжали прослушивать с Оренбургского народного хора, я отказалась. И Звали? квартиру давали полностью. Я говорю, у меня муж, говорю, не поедет, мы и мужа найдем. Я говорю, у меня Молодцы ребенок какие. скоро в школу пойдет. Ребенка Мы найдем. ребенка пристроим. Я говорю, нет, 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 я не поеду никуда. Дома, дома родные Было стены такое. помогают. Да. То есть вы такой человек, вот, наверное, у вас есть дача, в которой вы любите Да. копаться. Да. Ну, это наша тема. Что выращиваете? Все. Так, И ну, наверное, виноград, и все. есть у меня предложение летом поехать снимать на дачу. О, Там, глядишь, запросто. помидорчики, Да, да, огурчики, да, да, яблочки. Да, конечно. Можно. Все свое, все. То есть вы Согласны, поедем? Все как все дачники. дачники. То есть получается, что вот, Дачники-удачники. да, то есть вот все-таки не всем петь на большой сцене. То есть вот это то, что папа как раз именно хотел А популяризировать. это то, для чего наша передача есть, Да, понимаешь? да. Ведь не все поедут в Москву, но народ хочет посмотреть таких талантливых артистов, увидеть их не только на Первом канале, а и на других каналах тоже. Кто есть, кто Есть как народные поет. артисты, а есть артисты из Из народа. народа. Вот это точно наша передача. Вот это мы. Слушайте, вы прям замечательные. Я вам могу сказать, что вы
настолько профессионально поете, что я бы даже сказала, что не все вот артисты, которые прям вот там на Первом канале и так могут. Она у нас Звезды. спец. Да, я-то спец, я знаю. Звезды. Потускнеть только не могут никак. это А не надо звезды. тускнеть. Звезды мы имеем в виду. звезды. Я про На Первом звезд. канале. Ну и Там что? своя история, а у нас своя А у нас своя история. история. Метет метель, поля февраль, кого-то нет, чего-то жаль. Метет метель, заносит след, а жаль свои 17 лет, а жаль свои 17 лет. Метет метель, заносит след, а жаль свои 17 лет, а жаль свои 17 лет. Метет метель, снега по грудь, взялась метель, деревья гнуть. Метет метель, и даль бела, она с тобой метель свела, она с тобой метель свела. Метет метель, по окнам бьет, кого-то вновь метель зовет. Метет метель, а ей назло любовь живет, и мне тепло. Любовь живет, и мне тепло. Метет метель, а ей назло любовь живет, и мне тепло. Любовь живет.